Договор по э, конкретике обязательства, неопределение не определение денежных э, отношений между сторонами. Здесь договор четко показывает, что я, как локальный партнер, несу ответственность за спокойствие как больших денег, так и малых. Я вот сейчас хочу... Так как, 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 как... на, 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 на просто здесь. На мне может, если я сейчас вот мне пришли, предложили, то купите землю. То есть мне, мне предлагают, давайте мы землю в Черкассах возьмем, кому-то сделаем очень хорошо в нынешнее время. Да, то есть вообще к чему купим, купим землю, и потом к этой земле будем привязывать все расчеты ТЭО, просто к этой земле, потому что так и делается, в принципе, не космоса, космосу никуда, а подача коммуникации, и продажа соответственно, конечного продукта самое важное, почему предложение это не с космоса это предложение было отдали Грубо говоря, если я правильно понимаю, поскольку инициатива была после встречи с инвестором, посетить эту землю. Его там убеждали полтора часа, смотри, как хорошо, уже готовая. Ваш коллега про Неаполь, говорит, что там 3 метра грунтовые воды, только почему-то он не вспомнил, что это химволокно по требованиям госстандартов при Советском Союзе. Там гидроизоляция такая, как надо позавидовать еще, где бы то ни было. Понимаете? То есть эта земля, она уже предназначена под такое направление. Нам его предложили показали на север, показали на юго-восток. Вот вам азот, вот вам ТЭС. Вас устраивает такое расположение? Инвестор, который и общается с очень высокими правительствами, и работает с очень высокими деньгами, отвечает за эти деньги, за спокойствие этих денег, он не то что ухватился за эту жизнь, нет, он просто его не знает. И указано здесь, что та земля, которую узгодовали уже стороны, в принципе, ранее предложили, не моя фантазия. То есть он ее утвердил, что да, она идеальная порядке. Хорошо. Гарантирует это город? Не может это гарантировать. Ради бога, не гарантирует. это. Только давайте тогда поднимем вопрос, надо ли вам этот э, проект. Если надо, вы, вы меня будете посылать на 20, на 20 километр в лес, чтобы я на полигоне строил предприятие и не знал, что делать с продуктом. То есть мертворожденный, как здесь сказали, проект равный ровно, ровенским. Да? Зачем меня здесь заставляют с трибуны, где я не имею практики, в принципе, с трибуны разговаривать, а микрофоны перед собой не каждый день вижу, выносить на в свет то, что всем понятно, всем известно. Вы очень, вот, у меня вы очень разумно видно, то есть свои замечания делали, да, не просто там где-то в голове держали, а на бумаге. Но вы их делали вот так, по-быстрому. По-быстрому. Но меня, кто, за, кто дает всем ну, здесь сидящим правом мне корить, мне, как человек, который несет такую колоссальную ответственность, что я по-быстрому хочу это продвинуть? Нет, все было, все было, по вы поняли, что там полноценное да, да, как он очень красиво сказал, давайте сначала 10% гарантии, потом 5% гарантии. Вы понимаете, что выпустить 5% гарантии на вот такую цифру будет стоить 400 тысяч долларов. Чтобы выпустить эту банковскую гарантию. Что это? Это увязывание уталкивания. Вот я к вам сейчас подошел, поскольку вы проявили инициативу, дали мне свои выставки. Эти выставки заранее всех хотел предвидеть, мне Меня даже не интересует, есть ли у, вас, у Рады эти деньги. Я же не требую подтвердить, что на начало ТЭО вы эти деньги отложили. И по Правда, собрание, нет, нет. О чем и речь? Уже пройдено, но как минимум есть личный опыт, есть, как максимум, есть просто опыт уже работы с зарубежными партнерами, которые плюются в сторону Украины при, при вопросе, давайте мы заходите с инвестициями, только чемодан длинный. Сразу. Сейчас к чему меня подводит? Да? Меня к чему подводит? То есть мне банковскую гарантию надо принести, под которую можно 30% средств получить в практике, в мировой. Легко, не очень затрудняюсь. То есть я принес сюда банковскую гарантию, грубо говоря, на 10 миллионов, на 8, там, да, то есть попросили, на 4. И под нее получили деньги. Кто? Вот кто как ему ее предоставлю эту банковскую гарантию, еще до того момента, когда начнется работа. О чем? Это нонсенс. То есть есть люди, которые очень грамотно юридически, есть люди, которые очень грамотны в очень грамотном земельном отношении и тому подобное. Да? Но есть момент, который просто убивает инвестиционную привлекательность Украина вообще полностью. Ну, Ситуация какая, приехал инвестор, вот он я. Я его пригласил, очень долго приглашал, там, бои у нас падали, у нас, а то и происходит. У нас все об этом забывают. Я слышу здесь. Ну, если не этот инвестор, другой. то другой, стайми ли Я, видимо, просто буду опубликовывать то, что у меня, наверное, 4 гигабайта памяти сейчас занимает. Отзывы инвесторов потенциальных по поводу Украины за последние полгода поскольку работаю с ними еще очень давно, понимаете, что нет ни в коем случае это Здесь сейчас нет стаи, нет очереди инвесторов, его требования, если, кстати, да, 5% я постараюсь все-таки но вот это будет бизнес для вас, для нас, если, если вы, если вы поделитесь, понимаете? А после 5% параметры. вы должны дать хотя бы элементарную банковскую. Вы знаете, сколько стоит банковская гарантия на 5% от этой цифры? Ну сколько? 420 тысяч долларов. Это Почему? От этой цифры? 5 процентов от 80 миллионов. Ну, есть миллион. -то миллион да, да. То есть он да. должен сейчас потратить нет, 420 тысяч. Вы можете банковскую гарантию на, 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 под... на, вас. Нет, ну вы по-разному. Вы можете просто саккумулировать на депозите эти средства, вам просто дадут по депозиту. Вы знаете, если не когда, есть я, я когда я стану инвестором, четко я, вот я с вами тогда буду... Нет, работать. я конечно, провожу конкурсские торги, я знаю, как мы проводим. Понимаешь? Чтобы обозначить, например, платежеспособного скажем так, толкового подрядчика, подрядчика, то, то мы вызначаем таким такие вещи. Вопрос, вопрос, следующего во характера. Здесь, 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 здесь не стоит очень из инвесторов. Слушай, да. Здесь ситуация такая. Здесь мы почему то я вот такое. Мне лично не дали информацию, мне лично не дали презентацию, мне лично не дали то. Вот вам просто немножко, ну, мы просто очень хорошо готовы на следующий Все, то, что вы можете открывали. Просто, коллега депутат, немножко не так жестко, как бы в другой раз, если бы вот Олег Николаевич у вас попал в какую-то продукцию, себя называют, знаете, закон, вы, вы знаете, это же наш ведущий был газет, поэтому я думаю, там спрос был совсем по другой. Поэтому мы так еще лояльно, мягко, по всему времени. Конечно, я считаю, что это немножко не совсем такая презентация, которую мы хотели. Мы ездили в Польшу, смотрели, раз возили на все эти вещи, и показывали, и видели ролики, и ряд, и это. Но совсем по-другому. Я не знаю, в чем спешка такая. Вы говорите, с февраля, да, Артур что Вы же могли все же это показать.

он задекларировал слово. Только просто без обид, просто без обид. Без, обид просто я скажу. Я просто интернет сейчас, вы знаете, всемирная паутина, просто когда выскакивает его резюме, как, как менеджер MBA, который занимается сведением проката и так далее, но как-то для меня, например, тоже стало. Я просто хочу это озвучивать. Понимаете? его показывают, в каких компаниях работал, региональный менеджер по розы. Я вот этого не разумею, честно. Может, это какие-то происки врагов, какие-то, свечиваются в работе, какие резюме для подания на работу. Ой, да. и, и он же позиционируется как отца, как, отца, как, отца, как отца. приезжал. Приезжал. приезжал, мировая компания переработке вещей. Я а думаю, это покруче на разом. И ставил несчастный, несчастный, несчастный завод. Она продвигает свою продукцию. Здесь да. идет речь о том, что вы работу деньгам Она ответила. Я просто, ну, значит, я ничего не понимаю. Его, да. я я предоставлен думаю, предоставлен я Андрій, но ну ви не Черкащи. Андрій, ви як представник інвестора, скажіть, в чому основна проблема, на ваш погляд? На мій погляд. Проблема в том, что общество, я буду говорить на русском общество не, не думает сейчас о будущем, а как-то старается закрепиться в сегодняшнем дне, поэтому повторяет ошибки вчерашних команд, правителей и тому подобное. То есть работают под лекала, которое когда-то было кем-то сделано. Сталкиваясь с элементарным определением «мы просто не верим а, в этот проект», на него даже не хочется как-то разумно парировать. Поскольку верить или не верить – это право каждого, но а, когда какого-то шейха спросили, хватит ли у вас денег на вот этот очередной проект, он сказал, я в этом не сомневаюсь, я сомневаюсь, что у меня хватит фантазии. Понимаете, то есть когда стоит вопрос а, в наши нелегкие будни, стараться привлечь инвестора, который реально готов что-то делать на Украине, невзирая на ситуацию, невзирая на плохую, в принципе, очень плохую инвестиционную политику в Украине. Эти, этих, этих малых инвесторов надо ценить, хотя бы потому, что они желают вкладывать деньги в Украину. И по причине определение мнения некоторых депутатов, я услышал, что в принципе есть недопонимание маленькое. Данный инвестор, он не прикреплен к какому-то производителю, то есть он не тянет за собой производство, которое в Европе там, или в Америке может обанкротиться в ближайшее будущее. Этот инвестор, он представляет из себя компанию, которая управляет проектами, в которые вкладываются средства больших фондов, очень больших фондов наименование этих фондов я пока не буду спешить говорить то есть есть компания которая отвечает за задекларированное имя намерение то есть письма и собственное прибытие инвестора произошло если вы знаете 7 октября этого года вот он лично это все декларировал поэтому надо рассматривать само собой этот проект как бизнес-проект но защищая этот бизнес, в свою очередь, защищать инвестиции. Компания, партнер, компания ОАК, Utility Development and Solution Королевства Бахрейн, она целевая компания по определению средств в коммунальные проекты. Это говорит о том, что, в принципе, есть возможность с этого проекта начинать долгую программу сотрудничества в коммунальный сектор. Это раз. И второе, я повторюсь, то, что я говорил на, на сессии, имея возможность выступить, это то, что уже задекларировано намерение о выделении громаде определенной доли данного предприятия. Как она будет выражаться либо в фондах, либо в социальных программах, об этом пока рано говорить. На этом пока все. То есть, Депутата ну... на сессии міської Рады казалось, что в договоре не прописані не прописана ответственность инвестора, читает это... так? Хороший вопрос. Прошу учесть, что данный договор это не договор уже в котором будут все ответственности большие финансовые сторон. Это договор о выполнении обязательств с целью подписания основных договоров. Компания Экобайк была зарегистрирована в ноябре, 11 ноября этого года, вот недавно, по требованию и задаче инвестора зарегистрировать юридическое лицо там, где будет производиться инвестиционный проект, дабы убрать какие-то сомнения общества, то есть дабы для общества создать рабочие руки здесь на месте, которые будут оплачиваться фондами, будет выплата налоговых взысканий в бюджет в области, то есть с города, в принципе, да, Черпион? это было выполнено. И эта компания сейчас желает подписать с, с городом, с Радой, подписать предварительный договор о выполнении обязательств, которые будут происходить пошагово, последовательно. С моей стороны я взял на себя обязательство, то, что я не привлекаю денег от из бюджета города самостоятельно своими средствами, средствами своих партнеров, мы будем э, тратить их на выполнение ТЭО в нашем понимании, а в большом понимании это финансовая модель, это предпроект. Соответственно, на основании вот этого ТЭО будут привлечены те средства, которые будут рассчитаны очень скрупулезно в этом ТЭО. Если мне не дадут никаких гарантий того, что здесь последовательно город будет выполнять свои обязательства, ну, в том числе выделение земли. Но самое основное это поставки, долгосрочные поставки сырья. Я думаю, что никогда никто сюда не придет с инвестициями на фоне вот такого резонансного события. Поскольку если вот эта громада не готова предоставить гарантии спокойствия инвестиций, ну, тогда ни коммунальный сектор, ни еще какой бы то ни было, сюда не придет. С депутатами только что разговор был о чем. Приводили примеры, когда очень крупные производители стремились на Украину. Ну так это с целью, собственно, производителей, а не собственников денег, которым э, желают дать работу, понимаете? То есть раз, разные вещи. На, на вашу <coughs> думку, у договора и прописания всей ответственности, повинен инвестор инвестор? понимаете, тут ответственность сейчас говорит, лежит не на инвесторе, ответственность лежит на мне. И там с предпоследней сессии при участии депутатов и юристов от юридического отдела были сделаны поправки, которые четко все регламентируют и учитывают. Проблема в том, что вот эти зауважения, которые были вынесены на сегодняшнюю сессию, они четко показывают и последовательность этих э, зауважений, они четко показывают, что есть задача оттягивать решение сессии в положительное, положительное решение сессии. Это, это просто. Гадалки не ходи, как говорится. Поскольку ни э, перед предыдущей сессией, когда уже был проект договора, ни после этой сессии обращения ко мне лично по вот этим зауважениям не было. И делать самостоятельные односторонние зауважения без возможности парировать со стороны, которая предлагает и делает этот проект, это просто ну,